Существует ли на рынке ремонт, в котором будет все включено? Привет, друзья! Меня зовут Павел Краснов, и моя компания Профмастеров подготовила для вас очень интересное и понятное предложение. И я знаю очень много людей, которые любят отдых формата All Inclusive. Ты точно знаешь, что входит в пакет твоего отдыха. Какое жилье, какая еда, какой пляж. В стоимость нашего ремонта также все включено. Достаточно умножить метраж по полу на 14 тысяч и все. Цена уже не изменится. Переходи в закрепленный пост, смотри видеообзор объектов, по которым мы сделали данные ремонты. Читай о материалах, которые мы там используем. И не забудь поставить лайк.